поздравляем тебя с юбилеем. Желаем удачи везде и во всем. Пускай добротой наполняется дом. Любви тебе, радости, смеха, везения, тепла, красоты, счастья и... С днем рождения! Пока-пока! Пускай судьба не будет строгой, и пусть года замедлят бег, а жизни твердая дорога ведет пусть вдаль на много лет. Твои года, твое богатство, пусть будет больше в них тепла. Мы пожелаем тебе счастья, здоровья, радости, добра. Милая моя Светочка, я поздравляю тебя с днем рождения. Желаю тебе и твоим близким крепкого здоровья, семейного уюта, благополучия и успехов. Хоть мы и далеко друг от друга, но наши сердца всегда рядом. За твое здоровье, Светочка. Светочка, привет с Санкт-Петербурга. Хочу тебя поздравить с твоим днем рождения. Пожелать тебе всего самого-самого наилучшего, что есть в этой жизни, на этой земле. Всего самого светлого. Все у тебя уже есть. Прекрасный муж, прекрасная дочь, прекрасный зять. Три замечательных внука. Большая, замечательная семья. Этой семье я и тебе, конечно же, хочу пожелать здоровья, счастья, успехов, всего самого-самого наилучшего, чтобы в твоей жизни все мечты сбывались. Я тебя очень люблю, скучаю. Большой привет. Мне очень на друзей везет. Наверное, это кто-то свыше мне только настоящих шлет. Сидит с биноклем там, на крыше, и смотрит, как переплести дорожки судеб на планете, чтобы в нужный миг свести пути везучих всех на этом свете. Я так признательна ему и тебе, с кем жизнь меня связала. Спасибо, я ценю, люблю, благодарю, что повстречала. Счастья тебе, Света. Подруга, с юбилеем! Все так же молодеем, зачем нам те нули? Ты в зеркало смотри, хороша, весела, говорлива, оптимизмом нас всех заряжаешь. Мы желаем тебе быть счастливой и здоровью быть желаем. Дорогая Светочка, прими наилучшее поздравление из Бреста. С юбилеем тебя! Твоей красоте светиться предстоит десятки лет. Ей всегда слегка за 30, шепчет мне букет. И пускай летят года, и останется навсегда твой шарм и ум и красота, и неземная доброта. Когда-то, Светуля, судьба свела нас в маленьком городке рыбачье на берегу озера Иссык-Куль. Пролетели года, выросли наши детки, мы нянчимся с внуками, но по-прежнему мы молоды душой и знаем все друг о друге. Пусть и дальше наша дружба не знает границ. Пусть крепнет с каждым днем все больше и больше. А самое главное то, что мы должны обязательно все встретиться. Ты состоялась как мама, как жена, как женщина, а самое главное, как бабушка. Ты под надежной защитой, под охраной своих внуков. Ты счастливая женщина, и я горжусь, что у тебя все благополучно. И жду всю вашу семью в нашем гостеприимном белорусском Бресте. С юбилеем! Здравствуй, тебя. Света! Мы хотим тебя поздравить! Пожеланий наших много, мне их все не перечесть. Пусть останется, что было, станет лучше то, что есть. С днем рождения тебя! С днем рождения! От всей нашей семьи! Уважаемые гости, вас приветствует Игнатов Александр, город Рязань, Челябинской области. Мне посчастливилось несколько лет служить и общаться с такими замечательными людьми. Света, Юра, Настена. Света, твое выражение, дорогая моя редакция, так мне понравилось, что я уже почти 30 лет повторяю его. Тут Юра написал тебе стихи к юбилею.
Ну и попросил меня. Говорит, Саня, у меня, говорит, много совести, а у тебя мало совести. Ты прочитай. Если понравится, значит, хорошо написал. Не понравится, значит, ты плохо прочитал. Слушай, я разглажу твои морщинки, иссушу все твои слезинки, соберу со всех роз росинки и в ладошках тебе принесу. Растоплю все холодные льдинки, поздувая из тебя все пылинки, подниму на руках тростинку и от всех несчастий спасу. Я раскопал шампанское, которое мы закопали в саду. Если со мной не выпьете, больше к вам не приду. Дорогая Света, будь всегда счастливой, жизнерадостной, веселой, энергичной, с блеском в глазах и с изюминкой в душе. Здоровья тебе, всем твоим близким, дорогая наша редакция. Поздравляю тебя! Я слышала, у тебя сегодня день рождения. Это правда? Да, настоящий день рождения. Столько подарков.